Здравствуйте, друзья! Меня зовут Анна Дегтярева, я врач-педиатр, и сегодня я хочу вам рассказать про кашель у детей. Что это такое, как бороться с кашлем и почему он возникает. Потому что этот вопрос беспокоит очень многих родителей. Кашель является основным симптомом всех респираторных заболеваний. Кашлем сопровождается почти все ОРВИ, да и бактериальные инфекции, воспалительные заболевания, аллергические реакции, все при многих заболеваниях возникает кашель. Поэтому как бороться с кашлем, должен знать каждый родитель. Кашель из основных симптомов, как я сказала, уже почти всех простых заболеваний, которые чаще всего возникают у детей. Дети раннего возраста не умеют откашливаться, этот навык приходит только к 4-5 годам, у кого-то даже позже. Кашель бывает до рвоты, и не только при коклюше, а при обычных ОРВИ тоже. И может возникать рвотный рефлекс, поэтому из-за непродуктивного кашля дети не могут откашляться, поэтому у них возникает рвотный рефлекс, потому что они более чувствительные зоны. Или рвота может возникать из-за скопления слизи из носоглотки, которая тоже вызывает рвотный рефлекс. Из-за кашлевых рефлексов и их учащения и невозможности откашляться могут возникать обструкции, стенозы гортани, когда становится тяжело дышать. Часто это возникает ночью. Еще из-за невозможности откашляться хорошенько возникает приступообразный кашель. Это тоже не обязательно коклюш или признак бронхиальной астмы, это не астматический приступ, просто ребенок не может откашляться, поэтому до приступа доходит, пытается кашлять, потому что организм пытается вывести мокроту. Кашель сохраняется долго после выздоровления, до месяца, и это считается нормальным. Потом возникает новое заболевание, и опять этот кашель появляется. Потом остаточный кашель до месяца, и так может возникать такое чувство, что, например, в зимнее время точно, что у вас практически не бывает промежутка, когда ребенок не кашляет. Для назначения лечения от любого кашля нужно, чтобы врач обязательно послушал ребенка фонендоскопом и назначил лечение. Прием лекарств от кашля не всегда нужен, особенно детям самого младшего возраста практически никогда не нужны никакие муколитики, сиропы от кашля, ничего такого. С ингаляциями тоже осторожно, только по назначению врача. И только препаратами, предназначенными именно для ингаляции. Нельзя ингалировать боржоми, мироместином, разными травами. В общем, на моей практике я слышала, что чем только не ингалируют. Организм не так пытается избавиться от мокроты, и не надо ему создавать еще дополнительные сложности. Что же нужно все-таки при кашле? Это обильное питье, увлажнение воздуха, проветривание комнаты, дыхательная гимнастика и перкуторный массаж. Все это может помочь от кашля для освобождения мокроты. Это я все сказала про обычный кашель при ОРВИ, без никаких осложнений. А есть ли у ребенка осложнения или нет, это определит врач, который вас посмотрит и послушает. Если есть какие-то сомнения, надо сдать общий анализ крови и посмотреть, нет ли никакой воспалительной реакции. Если нет никакой воспалительной реакции, в легких слышно, все хорошо, врач послушал, то не нужны вам никакие сиропы. Например, в моей практике очень часто бывают такие случаи, что приходят родители и говорят: ребенок месяц кашляет, не знаем, что делать, чем мы его только не лечили. Неделю мы давали амбробена, потом неделю давали гербион, потом еще что-то давали, сейчас пьем аскарил, вообще ничего не помогает. Скажите, что нам принять, какой сироп, чтобы этот кашель прекратился? Так вот, секрет в том, чтобы кашель прекратился, надо просто прекратить все это принимать.
так как все эти сиропы, муколитики и так далее увеличивают образование мокроты в легких. И организм должен вывести эту мокроту или хотя бы попытаться вывести. Поэтому и возникает кашель. При таком способе лечения, при долгом приеме муколитиков, наоборот, даже может возникнуть воспаление легких, потому что там излишняя мокрота в легких, которую ребенок не может откашлять никак, может возникнуть даже воспаление легких. Поэтому очень осторожно с сиропами различными от кашля, потому что это вот не такие простые там препараты, которые вам стоит назначать от любого кашля, можно применять там бесконтрольно, сразу вот 2 раза покашлял и вот далее. Потом кашель увеличился, мокрота увеличилась, и можно получить даже различные осложнения. В общем, дорогие родители, призываю вас всех не давать бесконтрольно муколитики, отхаркивающие и тем более противокашлевые препараты.